Я вітаю вас на телеканалі Рада в ефірі. Програма Власний погляд. Соціологічний зріз того, як проголосувала Україна на останніх парламентських виборах. Це тема цього випуску програми. Її нашої студії соціолог Євген Копатько. Моє вам вітання і для того, щоб розпочати нашу розмову. Я пропоную вам послухати запитання, яке було адресовано саме до цієї теми нашими глядачами телефоную вам з Миколаєва. У мене це питання щодо соціологічних досліджень. Чи вони впливають соціологічні дослідження до виборів на волевиявлення українців? І чи е, можливо, якщо якісь е, соціологічні дослідження до виборів е, показують конкретні якісь результати, чи чи можуть вони впливати на вибір е, українців? Дякую. Ну, начнем с того, что эта дискуссия вечная как мир, как наши независимые выборы, вот уже седьмая по счету. Но мое субъективное мнение, подчеркиваю, не имеет такого серьезного влияния. Да, это представляет социологии интерес, особенно в период активной фазы избирательной кампании. Крайне важны социологические исследования, но ну, в виде экзотполов э, в день голосования. Вот, но как показывает практика, я все-таки считаю, что скорее всего это некий камертон для общества, то есть те настроения мы можем фиксировать и как практика этих выборов показала. но ну, я буду говорить тоже о том, как мы работали в принципе прогнозы по всем позициям кроме свободы предварительные, но ну, условно говоря то, что до выборов они в общем-то совпадали точно. А по поводу свободы мы эту тенденцию заметили уже когда в то время, когда уже нельзя было публиковать данные социологических исследований, но все равно данные прогнозных оценок и по результатам выборов, они не совпали именно по этой политической силе. Поэтому вот если взять прогнозные оценки, да, это имеет интерес. Это имеет интерес. С другой стороны, это, скорее всего, определение для людей о том, какие настроения в обществе, как развивается ситуация. И вот многоколосие политических разговоров о том, что кто-то видит своих избирателей, кто-то не видит других. В общем-то, люди высказывают свое мнение. И не нужно забывать, наверное, нам всем такую вещь, что, в принципе, у нас это уже стало нашей национальной забавой выборы. Но при этом, слава богу, что люди ходят, и им за это хотя бы надо сказать спасибо, что они смотрят, слушают нас и терпят нас в этих планах. Я не говорю уже о политиках, да? Но, тем не менее, хотелось бы сказать, вот выбор людей сейчас он важен. Да, они имеют предпочтение. Есть люди, которые голосуют только за одни политические силы. Есть, которые меняют свою точку зрения в зависимости от политической ситуации, от э, смены симпатий и особенно это касается, где есть большая палитра, скажем, выбора. Но тем не менее, я хочу сказать, что э, те тренды, которые есть в обществе, они фиксируются социологическими исследованиями. Если говорить в целом про результаты выборов, которые мы получили, я, про які настрої йдеться період период, момент голосования? які все-таки настроения панували в суспільстві, зважаючи на ваши дослідження и на результаты выборов, которые отримали? Ну Вы знаете, мы все равно живем во время тотального пессимизма социального. Ну, давайте говорить откровенно об этих вещах. С другой стороны, есть некая надежда, что как-то выборы, и опять-таки данные социологов говорят, что все-таки есть ожидания и были ожидания того, что выборы будут скажем, очень сложными, очень проблемными по многим, ну, собственно, как оно и получилось. Но, с другой стороны, это было ожидание того, что выборы – это все-таки э, шаг вперед, это изменение путем голосования э, власти, если хотите, то есть вот тот момент, который имеет большое значение. И, кстати, наши эксперты многие, как говорится, дают оценочные характеристики тому, что происходит, но для нас это как бы очень важное событие внутреннее. То есть у нас идет концентрация огромного медийного, общественного внимания, это точно. Но с другой стороны возникает ситуация другого порядка. Во многих странах это обыденная процедура. Вот может быть, когда у нас Жизнь успокоїться, стабілізується, тоді, можливо, бути, э, вибори будуть продолжать значення, але не буде уже столько епітажів, столько емоцій, столько нервів по поводу избирательной кампанії. Після 2004 року таким вагомим акцентом того, як голосують в Україні, був регіональний аспект. Цього разу регіональний аспект був визначальним на цих виборах, він спрацював. Безусловно. Чи вже Безусловно. деякі тенденції вже проявилися? Є тенденції, скажімо. некой такой политической электоральной диффузии с одной стороны, а с другой стороны все равно сохраняется полярность. Я вам скажу, что даже вот рост вот таких вот полярных, поддержки полярных партий коммунистов и свободы, да, до больше 10% у каждой из политических сил, это и риски, и это, скажем, демонстрация того, что у нас, в общем-то, есть некий градус довольно серьезных таких вот радикальных настроений, но тем не менее у нас все равно есть масса, ну как говорится, базовые регионы на западе и на востоке голосуют примерно за одни и те же политические силы. Но уже в центре Украины, даже на некоторых, в некоторых регионах Западной Украины, в некоторых регионах Восточной Украины уже наблюдается эта политическая дискуссия. Заходят новые политические проекты, я имею в виду удар, я имею в виду свобода, которые зашли в парламент. Вот, и они безусловно меняют э, немного конфигурацию. И я могу сказать, что здесь будет пять политических партий. И сразу вот у меня есть такое предположение, что. Ну, не будет все так просто, что все будут сбиваться в какую-то одну группу, и все. Да, большинство формального регионала будет, это однозначно. Это уже как бы показали выборы. С другой стороны, каждая из политических партий, зашедшие в парламент, и, и же с ними и, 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 и мажоритарщики, и кандидаты, я полагаю, имеют достаточное количество людей, чтобы каждый из них играл свою политическую роль. То есть системного действия, большинстве не будет? Я не полагаю, буде. что нет, она будет, она сложится, потому что формального регионала 185 голосов, есть еще голоса людей, которые ну, как бы независимые, позафраксиния, как по их называют. Есть позиция коммунистов, есть позиция удара, есть позиция батькивщины свободы и удара. То есть здесь, я думаю, что может быть такого формального собирания не будет. Но, скажем, по характеру голосования, я думаю, мы будем видеть, вот есть ли большинство, особенно по ключевым, по знаковым проектам. Ви вже згадали тут дійсно неочікуваним став результат свободи для більшості соціологів, власне, як і для України. Чому відбулось таке голосування? Хто голосував за свободу? Є у вас такі безусловно. соціологічні дослідження? Давайте спробуємо. хто виборить з свободи? Більшість ізбирателі свободи безусловно проживають на западі України, хотя вони отримали свій сегмент, і Київ это показав. То есть, очевидно, особенно выборы по мажоритарным округам, с одной стороны, с другой стороны, по свободе. несколько больше людей, ну, как бы, примерно равно в городах, в областных центрах и в сельской местности, но чуть больше людей в сельской местности, но опять-таки из-за структуры населения. Третий показатель, который важен. Вот у нас есть, в принципе, и те, кто голосует за Батькивщину, и те, кто голосует кто за партию региона, все-таки сохраняется демографическая структура. У нас женщин, население женского больше процента на 4 с лишним э, по стране. Но за свободу, по прогнозам, голосовало больше мужского населения, чем женского. Вот это вот как бы э, показали социологические данные. Вот такой тренд сохранился. И еще один немаловажный момент, что по возрастной зависимости здесь, в принципе, достаточно ровно. И молодые люди, и старше возрастной группы за этот политический проект голосовали. И еще, как ни парадоксально, и это подчеркнул, Тиїв своїм голосуванням, коли очень много голосов было отдано за свободу у них доволі високий процент людей имеющих вище образование. на от до речі, експерти стверджують, що за свободу голосували якраз інтелігенція і люди з вищою освітою. А за комуністів, електорат комуністів, це якраз люди середньої освіти, і як правило, це сільська місцевість. Наскільки ви підтверджуєте своїми соціологічними даними такі факти за комуніст... не можна стверджувати так однозначно лінійна нізя голосують за во всіх регіонах? Є то процент, который дають за комуністам Давайте Есть люди с высшим образованием, со средним и неполным средним. Но если взять в структуре электората, несколько больше людей было с высшим образованием, а по населению у коммунистов все-таки больше голосов, это те, которые в городах находятся. Но это как бы естественно, это люди, как правило, наемные труды, люди наемного труда, хотя у них есть довольно приличный процент, по э, голосованию по селу. А вопрос мотивации, вот особенно киевской интеллигенции, ну, не единожды приходилось на эфирах говорить, вы знаете, мне показалось, что мотив голосования это где-то конфликтная ситуация внутри среды вот трех политических сил, удара, батькивщины и свободы. И вот этот выдавливание, этот, этот переток голосов, который пошел последнюю неделю, он связан со сложными отношениями внутри среды. И я полагаю, что мы, в общем-то, увидим уже по действиям в Верховной Раде, подтвердилось голосование, ну в смысле ожидания людей или нет. Но скажу сразу, вот интеллигенция, вот я говорю, я людям напоминаю, особенно киевлянам, читайте Михаила Афанасьевича Булгакова «Белая Гвардия. Иногда перекладывать решение проблем на других людей Ну вот какие то они, як правило, заканчиваються очень печально, і як правило, вашу проблему решаться не будуть. Наскільки показовими результати Києва є для майбутніх мерських виборів у Києві? Чи можна уже зараз стверджувати приблизно позиції електорату по розподілу голосів і те, хто може претендувати на крісло мера в столиці? Вы знаете, до активной фазы избирательной кампании много делалось социология различными компаниями. С какой-то знаком, знаком с какими-то данными что-то делали мы. Но на то время было два фаворита. Это Кличко и Попов. А как будет сейчас складываться ситуация, не знаю. Я думаю, что попробовать, скажем, побороться за место мэра будут разные товарищи из разных политических сил. То есть как бы амбиции существуют у многих людей. Но опять-таки... Самый непредсказуемый фактор голосования, самая сложная работа ⁇ это убедились кандидаты-мажоритарщики именно по Киеву. И здесь сложнее всего строить всего прогнозы. По той простой причине, что есть, а, большая недостижимость людей, которые э, не хотят отвечать на вопросы, это только в Киеве. В других городах нам работать а, значительно легче. Но есть еще такой момент, что э, есть ожидания от того, что все-таки произошли перемены. Есть протестное голосование против кого-то или за кого-то. Вот выборы по мажоритарке это очень ярко подтвердили, особенно по Киеву. То есть вот, как бы менялась ситуация в последней неделе. И одна из причин немаловажных, что многие кандидаты, в общем-то, начали работать то реально там даже не за три, а за два месяца. И вот что-то вот можно интуитивно понять, но эмпирически зафиксировать социологически очень сложно было. Власне, якраз експерти відмітили на цих виборах і елемент саме протестного голосування, оскільки і не було стрічки проти всіх, тобто голосували не швидше за це за когось, а а ну, когось. Вот проценти свободи. Ну, давайте так я привык э, орієнтуватися на -то, в общем то результати. Вот ми зараз сделаємо соціалогічне масштабах всієї країни, і ми якраз раз задаємо кілька вопросов, касаючись протестного голосування, касаючись э, строчки. Я полагаю, может быть, фактор этот несколько преувеличен, но уровень протестного голосования довольно высокий. Я обратил бы ваше внимание, вот на что. Вот парадокс этой кампании: вот есть несколько маркеров. А. Первое победила партия, ну, формально победила и имеет большинство, находясь во власти. Это первый прецедент. Второе, очень мало, немаловажное. Голосовали, голосовали в основном за пять политических проектов. То есть, даже те, которые были зарегистрированы, остальные 15 набрали э, значительно меньше, чем та партия, которая прошла в парламент, но заняла там последнее место. И вот эти пять проектов свидетельствуют о том, что каждый, во-первых, будет играть свою игру. И особенность этой избирательной кампании будет зависеть во многом, вернее, поствыборной кампании, работы в парламенте, насколько сумеют договориться. У нас других депутатов не будет, это надо понять. Это те, которые пришли, им нужно научиться работать. Потому что э, те внешние риски, которые существуют в мире, внутренние риски, особенно, Ну вот представьте себе ситуацию. Вот с трудом понимают, как люди говорят, ну хорошо, но сдадите его мандат. Вы думаете, что люди придут после этого голосовать? Я смею предположить, что мы получим большой тяжелый политический кризис. А он сейчас стране абсолютно не нужен по той простой причине, что, еще раз говорю, что ситуация внешняя и внутренняя такова, что мы просто очень можем навредить, получив политический кризис, мы можем потянуть за собой очень серьезные последствия. Я голосовала на зризии самое село Власти, кажется, что э, анализируя перебег выборщие кампании, кажись, что раз и сего разу самое Такі тенденції голосування в селі і міста досить таки різко відрізнялися. Якщо, наприклад, місто або обласний центр підтримував одну політичну силу, в села проходили зовсім інші люди і зовсім інші політичні села. От, ви помітили таку саме тенденцію місто село голосування на зрізі саме цих. Нет, так я бы не сказал, потому что, ну, давайте так, на западе Украины, в основном в сельской местности, это голосовали за представителей оппозиции, там Свобода, Батьковщина, на юго-востоке, в той же сельской местности. Но как раз в сельские места России проходили как раз самые регионов. на какие работали моменты для того, чтобы такая Нет, разница На западе была. там не столько партия регионов, там, да, присутствуют по мажоритарщикам, по мажоритарщикам, да. Это есть особенность компании. У нас 10 лет не было мажоритарщиков. И была жесточайшая борьба на на, по округам и в Кругах, когда, э, скажем, люди, которые приходили на выборы, иногда голосовали за один политический проект, ну как по списку, а за мажоритарщиков голосовали за других, что и показало, в общем-то, голосование за независимых, условно говоря, кандидатов. И на завершение, кто, власно, голосовал за аутсайдеров? Есть у вас такие данные? Кто, кто их не выборец? те партии, которые не дотягнули до барьеров? Ну, вы знаете, это уже в области статистической погрешности. Вот в том-то и дело, что подавляющее большинство людей голосовали за те проекты, которые проходили, ну, в смысле, проходили в парламент, да? И если взять совокупно, ну, там, кто голосовал за нашу Украину, это, безусловно, там, там те же один с лишним процента, который получила наша Украина, это, скорее всего, люди, которые оппозиционно настроены, которых существует там некая симпатия осталась Виктору Андреевичу, к тому проекту «Наша Украина», который, в общем-то, для значительной части был неким знакомым. Али там... радикальная партия Лешка набрала довольно таки высокий? Нет, партия ничего там не набрала, набрала Ляшко, там сотые проценты. все-таки призвище? Да, там при призвище и округ мажоритарный, и человек с вилами, это, конечно, имеет значение, наверное, для людей, но у нас, в общем-то, знаете, мы приучили невольно, чтобы у нас это было продолжалось как шоу иногда. Но Ми посмотримо поживому відніску. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Аналізувати вибори і те, власне, як голосували і чому саме ми отримали такий результат. Ще будуть довго. Глядачам нагадую, що гостем програми власний погляд був Євгенко Патько, соціолог. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.